Загадочные мегасооружения Японии. Древние тайны, которые переписывают историю. Добро пожаловать на наш канал. Сегодня мы отправимся в удивительное путешествие по древним мегасооружениям Японии, колоссальным структурам, которые, словно стражи времени, хранят секреты тысячелетий. Эти загадочные памятники, спрятанные в лесах, под водой и даже в недрах земли, бросают вызов нашему пониманию истории, инженерного мастерства и возможностей древних цивилизаций. От гигантских курганов в форме замочных скважин до монолитов, вырезанных с необъяснимой точностью, и подводных структур, напоминающих затонувшие города. Каждое из этих сооружений заставляет нас задуматься. Кто их построил? Как и зачем? Давайте разберемся, погрузимся в детали и попробуем раскрыть тайны, которые до сих пор не дают покоя ученым и исследователям. Начнем с одного из самых впечатляющих сооружений – Дайсен-кофун, гигантской могильной гробницы в городе Сакаи, которая считается крупнейшей в Японии. Представьте себе, вы смотрите на аэрофотоснимок, и перед вами открывается невероятная картина. Огромная структура в форме замочной скважины, окруженная изумрудной мозаикой лесов. Этот курган длиной около 486 метров и шириной более 300 метров почти вдвое превышает основание Великой пирамиды в Гизе. Построенный предположительно в V веке для императора Нинтоку, Дайсен-кофун возвышается над равниной на 35 метров и окружен 3 рвами, которые усиливают его величественный вид. Но что делает это место по-настоящему загадочным? Во-первых, масштабы. Легенды гласят, что для строительства кургана потребовалось около 2000 рабочих и 16 лет труда с использованием примитивных инструментов. Подумайте, как древние японцы, не имея современных технологий, могли организовать такую масштабную рабочую силу, перемещать тонны земли и создавать столь совершенную геометрическую форму. С воздуха Дайсен-кофун выглядит как произведение искусства, но с земли он кажется просто зеленым холмом, покрытым деревьями. Это говорит о невероятной точности планирования, ведь только с высоты можно оценить его замысел. Еще одна интрига – содержимое гробницы. На протяжении веков Дайсен-кофун оставался закрытым для исследований, охраняемый как священная земля императорским двором. В 1872 году сильный шторм случайно обнажил часть кургана, и люди увидели шлемы, стеклянные чаши и глиняные фигурки ханива, ритуальные статуэтки, которые, возможно, защищали захоронение. Но современным археологам так и не разрешили проводить полноценные раскопки. Что скрыто внутри? Сокровища, древние тексты или, возможно, ключи к пониманию технологий той эпохи. Пока курган молчит, оставляя нас с вопросами. Теперь перенесемся в префектуру Хёго, где в святилище Осика спрятан еще один шедевр древнего инженерного искусства – Ишино-ходен, гигантский монолит, который словно парит над водой. Этот прямоугольный камень размером 6,5 на 7 метров и весом около 500 тонн вырезан из цельной скалы. Его основание остается прикрепленным к материнской породе под водой, создавая иллюзию левитации. Когда вы стоите перед ним, кажется, что этот монолит бросает вызов законам физики. Местная легенда рассказывает, что два бога Ками пытались построить здесь каменный дворец за одну ночь, но оставили работу незавершенной с первыми лучами солнца. Но что говорят ученые? Удивительно, но на гладкой поверхности Ишино-ходен не найдено следов инструментов, таких как зубило. Как древние мастера добились такой точности? И главное, зачем? Был ли это алтарь для ритуалов, часть заброшенного карьера или, возможно, астрономический инструмент? Возраст и назначение камня остаются неизвестными, а его создание кажется почти невозможным для технологий той эпохи. Интересно, что Ишино-ходен не единственный подобный объект. В Японии существует целая сеть мегалитов, которые поражают своей точностью и масштабами. Это наводит на мысль, могли ли древние японцы обладать знаниями, которые мы пока не понимаем? Или, как предполагают некоторые исследователи, они унаследовали технологии от более древних, возможно, затерянных цивилизаций. Двигаемся дальше, в регион Аска в префектуре Нара, который часто называют колыбелью японской цивилизации. Здесь, среди бамбуковых рощ и холмов, спрятаны еще более странные мегалиты. Один из них – Масуда но Ивафуне, или каменный корабль Масуды. Этот гранитный монолит длиной 11 метров, шириной 8 метров и высотой около 5 метров
весит примерно 800 тонн. Его верхняя часть идеально плоская, а на поверхности вырезаны 2 квадратных отверстия метрового диаметра. По бокам видны странные решетчатые следы, которые намекают на сложный процесс обработки. Что это за сооружение? Гробница? Астрономическая обсерватория? Или, может быть, часть незавершенного проекта? Никаких надписей или записей, объясняющих его происхождение, не сохранилось. Некоторые исследователи предполагают, что отверстия могли использоваться для наблюдения за звездами, указывая на связь с древними астрономическими практиками. Другие считают, что это был мемориал, заброшенный по неизвестной причине. Но самое поразительное – Масуда но Ивафуне не одинок. В Аске разбросаны другие загадочные камни. Желоб Сакафуне Иши с вырезанными каналами, возможно, для ритуалов, или Камеиши – камень в форме черепахи. Эти артефакты заставляют задуматься, были ли они частью единого комплекса, созданного для неизвестной нам цели. Но, пожалуй, самая ошеломляющая находка ждет нас под водой у берегов острова Йонагуни. В 1986 году дайвер, искавший акул-молотов, наткнулся на нечто невероятное – монумент Йонагуни, подводный комплекс геометрических структур на глубине 25 метров. Это не просто камни. Здесь есть террасы, ступени, прямые углы и платформы, самая большая из которых достигает 100 метров в длину и 60 метров в ширину. Высота комплекса сравнима с 8-этажным зданием. Когда вы видите фотографии, создается ощущение, что это затонувшая пирамида или крепость. Но вот главный вопрос – рукотворное это сооружение или природное? Некоторые исследователи называют Йонагуни японской Атлантидой, предполагая, что это руины города, затопленного более 10 тысяч лет назад, когда уровень моря был ниже. Если это правда, то монумент предшествует любой известной цивилизации в Японии, включая культуру дзёмон. Это означало бы, что в регионе существовала высокоразвитая культура задолго до официально признанных дат. Однако многие ученые считают, что Йонагуни – это естественное образование. Песчаник в этом районе склонен растрескиваться, образуя прямые линии и ступени. Но даже если это природный феномен, могли ли древние люди использовать его, дорабатывая камни? Например, некоторые углы и поверхности выглядят слишком ровными, чтобы быть исключительно делом природы. Споры продолжаются, и каждая новая экспедиция добавляет больше вопросов, чем ответов. Теперь давайте заглянем под землю, в пещеры Оя в Уцуномии. Эти подземные каменоломни, высеченные в вулканической породе, простираются на тысячи квадратных метров. Камень Оя, мягкий при добыче, но твердеющий на воздухе, использовался для строительства, но масштабы этих пещер поражают. Как древние мастера, вооруженные лишь примитивными инструментами, смогли создать столь сложную сеть туннелей? И главное, зачем? Были ли это просто каменоломни, или, возможно, убежища, ритуальные пространства, или даже хранилища знаний? Интересно, что пещеры Оя напоминают другие подземные комплексы по всему миру, например, Деринкую в Турции. Это наводит на мысль, могли ли древние культуры обмениваться технологиями? Или это просто совпадение, вызванное схожими условиями и потребностями? Так что же объединяет все эти мегасооружения? Во-первых, их масштаб и точность, которые кажутся почти невозможными для технологий того времени. Во-вторых, их таинственность, отсутствие письменных свидетельств, ограниченный доступ к исследованиям и множество гипотез, от ритуальных до астрономических. В-третьих, они заставляют нас пересмотреть историю. Если Йонагуни действительно рукотворный, и ему более 10 тысяч лет, это переворачивает наше понимание развития цивилизаций. Если Дайсон Кофун и Масуда но Ивафуне скрывают неизученные артефакты, они могут открыть новые главы в истории Японии. Но есть и более смелые гипотезы. Некоторые исследователи, включая сторонников альтернативной истории, предполагают, что эти сооружения могли быть созданы с использованием утраченных технологий или даже с помощью внеземного вмешательства. Конечно, такие идеи требуют доказательств, но они подогревают интерес и заставляют нас задавать вопросы. Почему так много мегалитов в Японии остаются неизученными? Почему доступ к ним ограничен? И что, если ответы на эти вопросы изменят наше представление о прошлом? В заключение хочу сказать, что мегасооружения Японии – это не просто камни и курганы. Это загадки, которые зовут нас исследовать, думать и мечтать. Они напоминают, что история – это не только то, что написано в учебниках, но и то, что скрыто под землей, под водой,
и в легендах. Мы лишь начали раскрывать их тайны, и, возможно, следующие открытия перевернут все, что мы знаем. А что вы думаете? Является ли Йонагуни затонувшим городом? Скрывают ли курганы, такие как Дайсон-Кафун, потерянные технологии? Или это просто свидетельство невероятного мастерства наших предков? Напишите в комментариях, поделитесь своими идеями и гипотезами. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео о загадках древнего мира. Спасибо, что были с нами, и до новых встреч в путешествиях по тайнам истории.